быть независимым от чьей-то воли. Пророк любой терпел, зато сполна. Сказать по-божьему, хотя терзают, колют, тебя начнут по матушке склонять. Не на упрямстве староверов мрачных, но на фундаменте евангельских писаний. За мнение личное не бьется на кулачках и с непохвальными в свой адрес голосами. Рабы Христа свободны во Христе, границы сей свободы точно знают. Но стоит, не стоит умничать, во след свистеть всем тем, кто в чем-то не согласен с нами. Тропе в горах среди ущелья скал, подобно независимость, свобода. Ты плелся, шел, на скакуне скакал, но только не сверни на путь негодный. Библейским текстом разум пропитай, евангельским настроем будь пропитан. И устремится злоба по пятам, а от нас ненужное отрежет, словно бритвой. Авторитеты древности витают на слуху, под них давить начнут твой выбор. Себя познаешь, в чем, насколько худ, придется шлифовать себя со скрипом. Еду Господень, только там свобода и независимость от ложных измышлений. Не скажешь ты начальству что угодно, и с мнением собственным простясь без сожалений. Быть независимым от ложных постулатов, от мертвых угубительных традиций. Невесту царскую рабы не будут лапать, над собственной душой начни тот час трудиться. В незахламленном с чистотой жилище сам воздух светится задатками к свободе. Кто независимость действительно ищет, того в плен и пленное рабство в жизнь приводят. 31 августа 2009 года.